отрасли. Сегодня в профессиональный день хочу сказать, что несмотря на то, что в нашем государстве сейчас не все гладко, нету нормальных зарплат, нету достойного социального статуса у людей, которые занимаются спортом, готовят спортсменов и даже олимпийских призеров. Но несмотря на это, у всех людей, которые связаны с спортом, есть, безусловно, особый Стержень, который отличает их от всех остальных людей, это, безусловно, конечно, болевые качества, качества, отличающиеся по физической силе, по физической твердости духа, и это очень для нас важно и важно для тех поколений физкультурников и спортсменов, которых вы в основном готовите в детско-юношеских спортивных школах. У каждого, наверное, из присутствующих тренеров, или были, или есть, я думаю, у кого-то еще будут, значительные спортивные достижения, которые рано или поздно нас будут приближать к Олимпийским играм. И приятно отметить, что на 31-х Олимпийских играх трое представителей нашего города защищали честь страны, и Дмитрий Янчук добыл... Бронзу, первую бронзу в истории города и первую бронзу за 36 лет для Полтавской области. Владимир Викторович тут присутствует, подтвердит в 80-м году. И сегодня желаю, конечно, всем здоровья, достатка, веры в себя, потому что я вчера Николаю Ивановичу говорил, что если бы не это... Наверное, немного сумасшедшая вера в то, что могут состояться олимпийские медали, наверное, ничего бы не было. Поэтому я хочу всех вас по возможности заразить этим примером. А у нас в резерве есть прекрасная молодежь, есть ребята, которые, ну, я думаю, так, по секрету в двух-трех шагах остановились. Может быть, по молодости, может быть, фортуна от того, чтобы принять участие в Олимпийских играх. Но я думаю, что при желании, при желании э, все возможно. И следующие Олимпийские игры в Токио, я думаю, что наше представительство будет еще мощнее. Всех с праздником, удачи нам! Чемпіонатів України, призера чемпіонату Європи Максима Городинця небайно віктор вікторович. Нагороджується тренер срібного призера чемпіонату України Анастасії Мельник горяшин ігор Федорович. Нагорується тренер учасника олімпійських ігор Ріо-де-Жанейро Іванова Івана Долинський Сергій Павлович. Нагорується тренер-учасник олімпійських ігор Ріо-де-Жанейро Іванова Івана Попов Володимир Миколаївич. Ігор віодиженейро Іванова Івана городинець Надія Олександрівна. А так також мамі вручається подяка її сину, городинцю Максиму, призеру чемпіонату Європи з кульової стрільби, майстру спорту України. Надія Олександрівна. Ми просимо вас отримати. Подяку для вашого сина. Нагороджується. Тренер-учасник олімпійських ігор Біоли Іванова Івана Савельєва Ганна Олександрівна. Спорту Украины, чемпион Украины с легкою что в ядра Кривчун Андрей Александрович. кандидат в мастер спорта, чемпион Украины с легкою что в ядра Федоренко Микола Миколаевич. Кандидат у майстри спорту стрімна призерка чемпіонату України з дзюдо Анастасія Мельник за високу професійну майстерність у вихованні підростерчого покоління за особистий внесок у розвиток фізичної культури і особистий внесок у розвиток... Олімпійського руху України подяка до подарунок від Національного олімпійського комітету України вручається Дмитру Геннадійовичу Бикову. Сегодня для нас праздник, Ну вот виновник того, что я честно выдохнул и сегодня сижу на рыбалке и иду на нее в 12 ночи почему-то, мне не спится, это Николай Иванович Мацапура со своими учениками. Вот я 36 лет сидел на рыбалках и думал, да когда же, когда же Николай Иванович, понимаете, а сейчас сразу такой расслаблен, ничего не хочется, ну скажите, когда начинать? О, потому что мы работаем уже по всей Украине, и Шишликов тоже в 5 утра уже там все делает, и говорит, работаем, Николай Викторович, на своем месте. Я хочу сегодня сказать, что сегодня в спорте работают самые выдержанные ну, испытаниями всеми. К сожалению, нам говорят постоянно, каждый год у нас тяжелый, скоро будет лучше, лучше, оно все хуже, хуже и хуже. Еще война это, гад Путин. Честно скажу, вот мне медаль меня в интернете там распекали, но она мне жжет грудь. Это она в Москве. Ну кто может понять украинца настоящего патриота, когда медаль из Москвы э, страна агрессора. И ну трудно сегодня говорить, я Москва там вот СССР. Вот, ну, не, не понимаю этого, потому что клондайк. Стадионов и всех многих спортивных достижений было оттуда. С Востока у нас Дон... Донецк, Луганск, Брызгина, трехкратная муж ее. Ну, вы понимаете, олимпийские чемпионы. И так оно катится. И сегодня эта война забирает много и у спорта. Мы не можем детям дать то, что вот мы давали, мечи. Ну просто мы с Николаем Викторовичем знаем, что сегодня творится 100 миллионов, даже больше на каждый день на войну. Но тем не менее мы работаем с вами, энтузиасты в зале. Спасибо ветеранам, низкий поклон, мы у них учились. Вот. Но я, ребята, честно вам скажу, у меня не было ни залов спортивных, ни бассейнов, ни инвентаря. Я вот, вот так два ядра и так два ядра нес через каток. Елка стояла. Все с меня смеялись и говорили, куда ты их несешь, пацан? И вот так два катил поднимался на ступеньки, кто знает город Кременчуг, стадион, спускался там, где манеж, политеха, и там, как в операции, точно помню, вот эту тарелочку и лампочка, она качалась в операции. Вот я шел к забору, и там была теплотрасса, я разминался, с меня пар шел, костюм за 7 рублей был у меня, ну там еще майка была, паровалась с меня, я забывал иногда, ядро прикладывал, минус 20, и тренеру говорил, а что делать, и оно прилипло, он говорит, ну первый толчок с кожей. И вот, понимаете, не надо было ни манежей, ни условий никаких. И сегодня доказывают, что они здоровее, чем здоровые. Не каждый здорового сегодня мы можем спорт пригласить и заставить как бы гимн, чтобы звучал. Я отдыхал на пьедестале, а Диме Нечку сказал, что я 14 евро. говорю, когда же отдых, Иван Андреевич? Он говорит, когда ты стоишь на пьедестале, поднимается флаг и гимн звучит. И вот сегодня паралимпийцы Докажут, посмотрите, уже медали пошли-пошли, бассейну подвезли, бросили, плывет. В общем, уникальные люди, просто мне это слезы на глазах. Поэтому, ребята молодые, вот, каждый из вас может стать э, олимпийским чемпионом, чемпионом мира. Приходите к Николаю Ивановичу, к другим тренерам. Вы можете прославить город, свою родину. Не гуляйте, не пейте пиво, не сигареты, потому что вы никогда не сможете бросить. Я сам это знаю. Это надо очень сильно воли. Занимайтесь, распишите. Прославьте это место. Сегодня он для нас уже таких, мне уже 60 лет, 1 января будет. Для меня он останется комсомольском. Для вас горишни плавни сегодня. Прославьте горишни плавни. Вы можете стать богатыми. Сегодня в спорте мало, но все равно немножко лучше, чем Простые спортсмены, если вы станете олимпийскими чемпионами и призерами Олимпийских игр, помогите другим, когда вы это сделаете. Ну, в общем, на этом слове от Сергея Назаровича постоянно с ним на связи. Вот Дмитрий Геннадьевич получил сегодня, я не знаю, что там в сумке, но, вот, но он уже приобщен к Национальному олимпийскому комитету Украины, Дмитрий Янович. Поэтому... Надежда на то. Да, да, да. Так что сегодня нас с победой. У меня вот в телефоне я сразу, пока, когда награждали Диму и Тараса, я фотографировал, плакал. И, короче, мне это очень понравилось. Ну, это эмоция. Вот. Я хочу, чтобы так было каждые четыре года. Вот. Да, да, да. Чтобы была не форсировать без была еще олимпийская медаль. Поверьте, сейчас весь мир узнал, вся страна. И вот сейчас закончатся Олимпиады, и надо только говорить, я, Николай Иванович, сказал, говорил, что надо делать, и будут немножко лучше люди тут жить и молодежь. Спасибо вам всем за ваш труд, с праздником, здоровья, успехов, всем нам побед и мира. Слава Украине! Уважаемая спортивная семья нашего любимого города, мы снова вместе, и наш праздник нам есть что сказать. Впервые, наверное, мы перешли тот Рубикон, к которому мы долго стремились, это олимпийская медаль. И мне очень нравится, что мы уже нацелились на то, что медаль должна быть более высокого достоинства, более высокого уровня. В этом весь город, в этом весь наш любимый город Комсомольск. Мы всегда шли вперед, мы всегда добивались, ставили цель и шли к этой цели. И поверьте, то поколение ребят, которое в городе взросло, которое сейчас есть, они уже, гомори, так наступают на пятки тем ребятам, которым надо будет подвинуться в олимпийской сборной команде. И дело случае, наверное, что мы не пополнили эту олимпийскую команду еще двумя-тремя спортсменами. Но все впереди. Мы знаем, что мы делаем. Мы идем по правильному пути, потому что мы не на йоту, не отступили от самого главного принципа, от массовости к мастерству. И мы идем. И я благодарю всех людей, с кем мы работаем. С тех людей, которые отдают сердце и душу нашей работе. По-другому не может быть. Потому что профессия учителя и тренера – это не профессия, это состояние души. Вас всех с праздником. Я вас люблю. Поздравляю. Вас не тільки від себе особисто, від Національного олімпійського комітету Володимир Вікторович, по Віктор Вікторович теж вітає вас, на жаль, він не зміг бути на нашому святковому вечорі, тому від нього попросив передати щирі побажання всім спортсменам, тренерам, працівникам фізичної культури та спорту, закладачам. Ви це все прочитаєте в газеті, всього найкращого, здоров'я вам міцного. І хочеться вірити, що через 4 роки в цьому залі ми будемо вітати наших нових олімпійських призерів і чемпіонів. Я в цьому впевнений, якщо на сьогоднішній день так вирішується міською владою при підтримці народного депутата України Константина Валентиновича Живаго, Такі питання серйозні і інвентар, І ви, мабуть, їздите по всій Україні, бачите спортивні майданчики в школах. Це тільки лише комсомольську таке на сьогоднішній день, повірте. Всього вам найкращого, ми що ми завжди, спортсмени, були вольові, сильні люди. І ми переможемо всі наші негаразди. Всього всього вам.

Заваговий особистий внесок у розвиток спорту у місті горішні плавні підготовку спортсменів високого рівня та з нагоди святкування дня фізичної культури і спорту грамотами управління з питань фізичної культури і спорту полтавської облдержадміністрації нагороджується середницький Олександр Євгенович, тренер викладач спорту дитячі на спортивної школи номер 1 Тренер майстра спорту міжнародного класу Охоти Ганни, срібної призерки Кубку України серед жінок 2016 року та призерки чемпіонату України. Нагороджується безпалько Євгеній Михайлович, заслужений тренер України з кульової стрільби. Команда дитячо-нацької спортивної школи номер 1 у 2016 році виборола перше місце серед дитячих бінацької спортивних шкіл України. Стокус Олександр Васильович, директор дитячої юнацької спортивної школи номер 2. Вихованці школи займають призові місця на чемпіонатах України. Нагороджується Панисов Валерій Семенович, тренер викладач з плавання дитячої на спортивної школи номер 2 Серед його вихованців Перморсьці та призери чемпіонатів Полтавської області та призери чемпіонатів України. Нагороджується Кочикова Світлана Геннадіївна, тренер-викладач з Батинтону дитячо юнацької спортивної школи номер 3 Серед її вихованців чемпіони та призери обласних змагань. Нагороджується затворний Борис Вікторович, тренер з пауерліфтінгу. Його вихованці, переможці та призери чемпіонатів області та України. майстри спорту призер чемпіонату України з маутен-байку. Нагороджується данило Михайло кандидат-майстри спорту призер чемпіонату України з велокросу. Нагороджується. Анастасія, майстер спорту України, член національної збірної команди України, чемпіонка України з боксу, учасниця чемпіонатів Європи та світу, бронзова призерка Кубку України зережінок у 2016 році. Нагороджується охота Ганна, майстер спорту міжнародного класу України, член національної збірної команди України з боксу. Бронцева Чемпіонату України, срібна призерка кубку України з нашінок 2016 року. Нагороджується гумоло Микита, багаторазовий чемпіон та призер чемпіонатів області з плавання. Призер чемпіонату України. Ты успела сказать нет, Нет, словами бьешься больнее Я люблю сильней, мне нравится боль Разум говорит уходить Тело снова просит дать ей шанс Мы глупые люди Любим то, что нас губит Хотим то, что нельзя Подруга, ночь мне не i uh -huh.